Всем привет! Я художник Андрей Клишин. Продолжаю знакомить моих зрителей с тем, как я рисую, что я рисую, что я вкладываю в это и что я вдруг начинаю видеть в моих рисунках. Сегодня я поставил на мольберт новый холст, который я буду рисовать. Сразу вам расскажу небольшую технологию, на белом холсте рисовать как бы ну, не то, что неправильно, а незручно. Украинское слово, сейчас пытаюсь сказать по-русски. Неудобно. Неудобно, потому что... Когда ты рисуешь, ты не всегда покрываешь все э, нужным слоем масла. И может просвечиваться этот белый цвет, и он может э, ну, быть не в контексте рисунка. Вот когда ты рисуешь масляными красками, очень жидкими на растворителе, как акварелью, тогда да, тогда нужен белый холст. А когда ты собираешься сделать что-то такое насыщенное, тем более какую-то такую пастозную какую-то живопись, то естественно тебе нужен холст мало того что грунтованный, а еще и покрытый, покрытый предварительно слоем краски. У художников называется имприматура, но обычно она используется вот для портретной живописи. Я здесь более, скажем так, работаю произвольно. Любым цветом покрываю первый слой, потому что я еще не знаю, что будет здесь нарисовано. И уже к первому слою, как бы к основному цвету, я сейчас подберу гамму цветов и подумаю, что бы я хотел здесь изобразить. А может быть и буду просто-напросто базюкать краской, пока холст сам мне не скажет, что вот какой-то образ э, из меня получается. Так что Кому интересно, прошу, пожалуйста, посмотрите, что я из него сделаю. Итак, начинаем рисовать. Продолжаем рисовать. масляные краски это такой волшебный материал что в течение двух-трех дней он еще не пластифицируется и можно все стирать формировать заново эту же краску и снова рисовать казалось бы масляная краска долго сохнет но с другой стороны она дает вот такой вот такую фору, такую возможность изменить конструкцию рисунка. Что, наверное, я сейчас и сделаю. вот композиционно мы видим с вами верхняя часть это небо, раскрашенное какими-то красками рассвета. Нижняя часть это земля, уходящая в далекий горизонт. Здесь мы видим уже встающие, поднимающиеся солнце. Здесь какое-то такое озерцо. И не хватает еще какого-то фрагмента. Вот я чувствую, что здесь не хватает еще какого-то фрагмента, вы знаете, как маленькая шпилька, которая вот пришпиливает, которая вот, я не знаю, как маленькая точка в конце рассказа, когда мы ставим точку. Я вот сейчас подумаю, но мне кажется, что вот здесь, вот в этом месте, не хватает какого-то композиционного такого фрагментика, который бы эту картину всю вот опять как бы собрал, и сделал одним целым. Я сейчас подумаю над этим. Ну вот, мне кажется, я закончил. Этот образ мне нравится больше. Вот эта вот неопределенность какая-то. Какое-то озеро с, отзыв... с от... отблесками восхода вот и какой-то маленький бонус для тех кто будет рассматривать рисунок вот эта фигурка э, мирно пасущейся лошади мне кажется вот так это все создается в концепцию такой вот и по э, композиции и по цветовой вот гармонии Прошло несколько дней, и моя картина практически подсохла. Причем, как интересно, разный цвет краски сохнет с разной скоростью. Если темные вот эти вот краски уже высохли, то желтая еще нет, желтая еще берется. Вот такая вот особенность у красок. Вот, и я сейчас смотрю на эту картину и думаю о том, чтобы мне подправить. Как мне кажется, вот этот вот отдел, мне кажется, он каким-то темноватым и немножко невыраженным. Я, наверное, его немножечко подправлю, я, наверное, его немножечко высветлю, сделаю его более каким-то, не знаю, креативным, каким-то таким, знаете, чуть-чуть более броским. В общем, сейчас подумаю. Ну вот, я все еще как бы колдую над этим рисунком. Я решил убрать вот этот вот элемент, вот здесь вот, что-то такое типа озера с, с, с бликами от восходящего солнца. Мне показалось, что вот этот вот предмет, он отвлекает внимание от центрального образа. Вот когда его нет, получается, что у нас все концентрируется вот на вот этой вот области. Вот он э, начинает подниматься диск восходящего солнца, красное свечение, высвечиваются облака. Мне кажется, так лучше. Так получается э, более цельный образ. Ну, я еще подумаю. Ну вот, я вроде бы закончил. Такой вопрос мне нравится больше. Больше концентрации именно вот на вот этой вот части какого-то самого начала восхода солнца. Ну а остальные детали уже можно рассмотреть постепенно. Здесь какой-то лес, здесь какая-то пасущаяся лошадь. Ну вот, мне кажется, вот так. Пока. И все-таки я никак не могу успокоиться насчет этой картины. Я уже несколько дней за ней наблюдаю, как она трансформируется из одного образа в другой, и постоянно вижу какую-то дисгармонию, какую-то вот какую разгол, рассогласованность этого образа. И вот я сейчас, наверное, понял, почему. Дело в том, что вот эта вот желтая полоса, она как-то как, -то, как -то вот контрастирует с общим мотивом этого образа. Если это раннее-раннее утро, только-только встает солнце, еще здесь так темно, еле-еле прослеживаются какие-то силуэты, деревьев или вот лошади. А тут вот яркая вот эта вот желтая полоса. Мне кажется, она вносит дисгармонию. В общем, вот такие вот муки у художников, пока он не согласует свое видение с тем образом, который ему представляется. четвертый вариант этой картины который более-менее мне уже подходит я уже не вижу какого-то отвлекающего желтого э, пятна желтой полосы вверху как бы все плавно переходит в, в центр в точку концентрации внимания это рассветное солнце такое темное пространство внизу мне кажется этот образ более гармоничен ну что сказать я в пятый раз изменил эту картину она все-таки не укладывалась у меня в моем понимании прекрасного что-то мне в ней не нравилось, что-то вызывало дисгармонию. Бывают картины, которые пишешь на одном дыхании. Раз, я буквально не знаю, за полчаса, и ты уже полностью увидел образ, он тебе понравился, ты влюбился, и, и все готово. А бывают картины, которые нужно выстрадать. Вот, наверное, вот эта картина такая. Посмотрите, я полностью изменил... Цветовой тон в верхней части неба сделал более такой плавный переход. И я полностью изменил цветовой мотив э, горизонта. Сделал вот такой сине-зеленый, а здесь сине-красный. Но вот теперь уже мне окончательно нравится. Вот теперь я уже вот действительно оставлю так потому что этот образ уже полностью ко мне расположился. Вот я почти что влюблен в эту картину. так теперь выглядит эта картина. Ну вот такая вот судьба у художников. Так вот они мучаются со своими работами. Желаю всем вдохновения, здоровья, удачи и всего хорошего. Пока!